Ты как раз чихнула. Возможно, ты носитель вируса. Я не носитель. Нет, ты чихнула сова. Извини, но ты еще и без маски. Прости, пожалуйста, Пух, но я не носитель. Нельзя же, понимаешь, носить и даже не знать, что ты носишь. Ну и нельзя знать, что ты носишь, пока до кого-нибудь не донесла. Да не ношу я. Сова, маску надень. Тихо. Дома сиди.